Здравствуйте, меня зовут Саиш Татьян, я художник из Бреста. У меня есть также художественная школа «Волшебный мир», которая работает в Бресте. И я хочу вашему вниманию предоставить на суд картину, написанную маслом на холсте. Картина «Пейзаж», зимний пейзаж, на ней изображена деревня. К сожалению, у нас деревни сейчас вымирают, но зимой и летом они оживают, когда приезжают в деревню к бабушкам, дедушкам. Молодые с семьями собираются на праздники. Здесь изображена именно деревня во время рождественских праздников. Заброшенный старый забор с рябиной. Кто-то что-то не доделал осенью. Старая яблоня еще с яблонями, с какими-то яблоками. И дети, которые строят снежную бабу, катаются на санках. Вы видите, что печки топятся, дым горит, дым идет из труб, и деревня оживает. Надеюсь, вам картина понравится. Ha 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 ha